Чтобы быть успешным чатером, ты должен знать своих фанатов в лицо и в другие ливерные места их бренного тела, к сожалению. Каждый фан — это отдельная история, отдельный подход и отдельная тактика продаж. Давай разберемся, кто есть кто и как с ними работать, чтобы твои продажи улетали в космос, а ты не тратил время на тех, кто не принесет тебе ни копейки, но с радостью скинет свой корнишон с фразой «Дорогая, это же лучше, чем чаевые». Главные типы фанатов, с которыми тебе предстоит работать. И, блять, кто б сомневался, это фришники. Наше проклятие, бремя, да и чего греха таить, 90% приходящих клиентов. Эти ребята твоя головная боль и главная причина ненависти своей же работы. Они хотят все и сразу, но, конечно же, бесплатно. Тратят твое время они, конечно же, нещадно. Ну и от этих ублюдков может быть польза. Если грамотно работать, некоторые фришники, занесенные в Красную книгу, могут конвертироваться хотя бы в мелкие покупки. Да, скорее будет схождение Христа к народу, или ипотечная ставка в России снизится до 2%, но все же шанс есть всегда. Как же их распознать? Сразу пытаются получить контент бесплатно или же по минимальной цене, вечно обещают купить, ну не сейчас, активно общаются, но при первой же попытке продажи исчезают или начинают торговаться. Как с ними работать? Не теряй много времени, этих пидорасов нужно вычислять еще на подходе к твоей нервной системе. Любые попытки потратить твое время зря должны заканчиваться обильной дозой препаратов «пошел нахуй» и черный список для сохранности твоих нервов и здравого сна. Торгаши – клиенты, постоянно пытающиеся сбить цену. Подобно старине Самвелу на рынке или бабуле в переходе с цветами, эти ребята будут воевать за каждый цент. Сколько? Да ты что, охуел, блядь, сука? Торгаш – это специфическая категория фанатов, которые пытаются выторговать клиента подешевле. Их главная особенность – они всегда ищут скидку, акцию или особенные условия, даже если цена и так максимально низкая. Такие клиенты могут и будут приносить деньги, если грамотно выстроить с ними общение. Здесь твоя цель дать понять, что цена не случайна, что контент имеет особенную ценность, и ты не готов легко уступать. Если же торгаш почувствует слабость, он будет просить скидки постоянно. А если же твоя цель изначально заявлена так, что торгаш победил, то это животное будет трясти твою душу каждую божью смену. Грамотный подход – иногда идти на мелкие уступки при условии, что это ведет к долгосрочным покупкам. Главное, не позволяй ему прогибать тебя слишком сильно и часто. Ну и куда же без них? Это нытики, клиенты, которые постоянно жалуются. От этих уебанов даже старина Зигмунд Фрейд пришел бы в состояние глубокой депрессии, намыливая стул и затягивая морские узлы на своей петле, подвешивая ее к люстре. Нытики — это без малого животные, которые постоянно жалуются на жизнь, работу, отсутствие внимания, любви и денег. На первый взгляд кажется, что такого человека можно легко раскачать на траты, но в реальности это не так. Большинство нытиков не имеют финансовых возможностей или не хотят платить. Еще бы, ему ныть и жаловаться нужно. У него нет времени, чтобы в реальной жизни нафармить кэш. Уверен, это те самые ребята, которые в стриптиз-баре напихивают слезы и сопли в трусы стриптизерши. Главная опасность в работе с нытиками заключается в том, что они эмоционально истощают чатера. Они могут сутками жаловаться и требовать внимания, не принося никакого дохода, что неудивительно. Вы не психолог, а в случае с большинством нытиков не психиатр. Вы давайте им билеты на закрытые концерты группы «Пошел нахуй» и не тратьте на них свое драгоценное время. Ну и вот они, люди, которых вы ждете на смене. Это то, над чем Бог работал весь 8-й день, как бы ни врала Библия. Вы правильно меня поняли, и это киты. Кит – это твоя золотая жила и залог здравого сна после смены. Но все не так просто, как может показаться на первый взгляд. Это, как правило, обеспеченный человек, который не любит лишних слов, ценит последовательность и комфорт. Для него покупка контента на OnlyFans – это возможность расслабиться и получить качественные эмоции. Киты редко хвастаются своими деньгами и никогда не кричат о том, сколько они могут потратить. Наоборот, они предпочитают оставаться в тени и внимательно наблюдают за тем,
как ты работаешь с ним и как модель себя преподносит. Если модели чатера способны обеспечить киту максимальный комфорт и чувство исключительности, он будет щедро и регулярно оплачивать твое внимание. Как же их распознать? Обычно мало слов, краток и вежлив в общении, никогда не заявляя сразу, что готов много тратить. Делает первые покупки спокойно и без лишних слов. Присматривается и оценивает качество общения и контента. Последовательно и стабильно взаимодействует с моделью, если чувствует внимание и комфорт. Как же с ними работать? С китами не нужно торопиться, будто ты делаешь закладку, а за углом тебя караулят товарищи мусора. Не навязывай агрессивные продажи, а давай им то, что они действительно ищут. Персональный подход, комфорт, внимание к деталям и уважение к их личному пространству. Если кит почувствует, что модель и ты как чатер искренне заинтересованы в его комфорте и удовольствии, он с радостью станет постоянным клиентом и будет регулярно возвращаться, повышая свои траты. А ничто так не мотивирует пахать, как твой первый чек, состоящий из 4 цифр. Запомни главное. Кит никогда не покажет сразу свои деньги, но всегда с удовольствием поддержит модель, которая этого заслуживает. Taser, an iPhone, another $30,000. Locked in my room, 4 black walls, tied the noose, no work.